Адгуринский реабилитационный центр для несовершеннолетних детей стал временным местом проживания для 21 беженца, которые были вынуждены бежать от войны. Помощь прибывшим переселенцам оказывается в полном объеме. Кровь, питание, необходимые вещи, которые собирали неравнодушные жители области. Сегодня очередную партию гуманитарной помощи беженцам привезли из Розыши. В Росошанской Острогурской парке акция по сбору вещей идет уже давно. Вы так же спрашиваете, что там еще нужно, мы будем-то тоже спрашивать, у кого есть возможность, чтобы они тоже могли проявить свою инициативу в помощи. Потому что многие тоже хотят чем-нибудь помочь. Сегодня в центре проживает 8 взрослых и 13 детей. Все они приехали из Луганской области еще 15 июня. По словам директора центра, помощь беженцам оказывают все. Равнодушными никто не остается. Многие люди помогают им, привозят гуманитарную помощь. Вот и сегодня тоже батюшка Подгоринской церкви привез гуманитарную помощь. Мы ему очень благодарны. Люди, конечно, нуждаются в этой гуманитарной помощи, так как у них из дома они взяли всего лишь по сумочке вещей. А детей много, по два, три, четыре ребенка в семье. Поэтому, конечно, они нуждаются и в предметах личной гигиены, и в одежде, и в обуви для детей, и в игрушках и так далее. Дай бог, чтобы и в дальнейшем люди откликались на взаимопомощь, откликались на молитву, откликались на добрые дела. И я думаю, в дальнейшем тоже помощь будет это поступать, и мы также будем ее передавать всем нуждающимся, которые будут обращаться за помощью сюда к нам в епархию. Предметы личной гигиены, детская одежда, игрушки и другие вещи, которые необходимы переселенцам, сегодня поступают во все пункты временного размещения беженцев, которые расположены в районах области. На сегодняшний день наш регион уже принял в качестве беженцев уже более тысячи жителей Украины. Акции по сбору вещей и средств в помощь беженцам продолжаются. Если вы хотите помочь, обращайтесь в Росошанскую Острогурскую партию, либо в отдел соцзащиты.